Всем привет, друзья! Вы снова на канале Авто из Германии. Автомобильчики свежие поприезжали в Украину. Вот, решил сделать маленький обзор, так как при покупке в Германии попал в метель заверуху, как говорится. И совсем не было возможности особо нормально поснимать. Вот, у нас на обзоре сегодня Renault Scenic, который приехал на продажу 2007 года. 1.6 бензин, 16-клапанный моторчик. И в очень хорошем состоянии. Давайте его посмотрим. Вот такой, друзья, у нас общий вид автомобильчика. Машинка в очень хорошем состоянии. Буквально там пару царапинок. И в принципе ничего такого критичного с ней нет. Автомобильчик 2007 года, как я уже сказал. Пробег, по-моему, 187 или 8 тысяч, я уже забыл. Вот. Сейчас очень трудно держать машину чистым. Погода такая немножко тает потихонечку. Вот. Так что где-то уже немножко пыль, грязь села. Потому как аж 500 метров проехал с мойки. Вот, давайте его посмотрим более подробненько. Пройдемся заодно по красочке, кому интересно будет. Так. Это наш капот. Крылья, как все знают, тут пластмассовые. Дверцы. Так, сейчас вытащим ключик, а то будет пищать. А то он нам напоминает, что мы забыли ключ. Вот такие вот. Так, сейчас зеркальцем покажу. Так, вот такие вот у нас болты, ничего нигде не кручено. Все хорошо. Салончик отдельно покажу, а сейчас пока пройдемся по краске, по кузовным элементам. Тут все родное, даже наклеечка есть у нас следующего ТО, которую придется уже сделать в Украине кому-то. По всем дверям у нас вопросов нет. Кстати, да, нужно всегда обращать внимание на низ дверей. Здесь все в порядке, нету никаких ни рыжиков. Ой, неудобно туда залезть. Нету никаких ни рыжиков, ни ржавчин. Ничего, потому как машина уже 2007 года. И на всякие такие вот места укромные нужно всегда обращать внимание. Вот. Сливы все на месте, ничего не ржавенькое. Все в порядочке. Двери тоже, не знаю как показать, видно, не видно, не крутились. Нигде гаечки не откручивались. Салончик, в общем, в целом в хорошем состоянии. Есть, конечно, какие-то мелкие потертости, но не без того. Так. Это наше крыло. Закроем пока двери. Багажничек. Так, здесь тоже у нас все родное. Ничего не крученное. Так, Ренаульт наш. Крылышко заднее правое. Двери. Крыша. Так, по проемникам. Все у нас целенькое и хорошенькое. Двери тоже чистые, не крутились. И передняя. Почему показываю подробно? Потому что говорят, покажешь, если покажете подробно, то можно ехать типа покупать без эксперта. То некоторые хотят, чтобы все было видно. Ну, ничего скрывать, в общем-то, нечего. Машинка хорошая, поэтому хоть она и 2007 года, но очень такая в нормальных руках была. Правда, какой-то нехороший дядя, видимо, все-таки покуривал, потому что есть пару дырочек на водительских дверях. Так, замки, двери. Все у нас в порядочке. Заводская наклеечка. Кстати, эти заводские наклеечки тоже есть. Вот тут маленький уже сколик от камней, пескоструй пошел. Можно подкрасить карандашиком. Страшного как бы ничего нету. Так, машинка вся целая. Это лед немножко позамерзал после мойки. Царапин особых таких нету.
Сейчас пройдемся по салону, по комплектации. Так. Комплекташечка наша включает в себя обычный кондиционер, но зато у нас шестиступенчатая коробка передач, и зато у нас датчики дождя, датчики света. Ну, понятное дело, электронный ручник — это на сцениках такое дело у всех. 4 стеклоподъемничка, вот эти дырочки, о которых я говорил. Какой-то нехороший дядя или тетя все-таки покуривали. Вот есть пару дырочек таких, немножко потертая ручка, но в целом все в очень хорошем состоянии. Сиденья все целенькие, не потертые, ничего. Ремень тоже целый, не закошлаченный. Вот такой есть бардачок, подлокотник, трансформер. Не у всех далеко он есть. Так, как он открывается, я уже забыл. А, тут я воду свою сложил. Так, вот такая у нас чистенькая, хорошая машинка. Идем дальше. Задний ряд, как часто это бывает, практически в идеальном состоянии. Так, эти трансформеры убираем назад. Здесь у нас еще один бардачок такой глубокий. Есть у нас вот такие вот детские столики. Ну или не детские, не знаю, я их почему-то детскими считаю и называю. Ну, в общем-то, детские, наверное. Вот такая вот шторочка. Видите, да? Солнцезащитная. Ну, соответственно, электрические стеклоподъемники все на всех 4 дверях. Здесь очень классно. Французы продумали трансформацию сидений. Вот замечательно помещается кресло, причем 3 кресла абсолютно индивидуальных, отдельных. Можно регулировать вперед-назад все 3 кресла. Кто-то знает, кто-то нет. Показать лишним не будет. Очень удобные трансформации французики придумали. Так, переходим в багажничек. Так, багажничек у нас очень даже приличного объема. Несмотря на то, что если смотреть на автомобильчик сбоку, он кажется не такой уж и большой. Но тем не менее багажник у него не очень-то и маленький. Средний объем до полочки идет 430 литров. Но, как правило, этой полочкой очень часто никто не пользуется. Ее просто оставляют в гараже. Соответственно, объем очень сильно увеличивается. Есть у нас еще фаркоп, которым, по-моему, никто и не пользовался. Он просто, да, он совсем не потертый, не совсем не... Просто он есть и есть. Вот. Так что багажничек в сценике втором очень даже не маленький. Привет, друзья! Хотел показать, как замечательно французы придумали трансформацию салона. Сиденье каждое ездит, регулируется индивидуально. Очень даже интересно у них выход. Каждая отдельно открывается, откидывается и потом превращается, как говорится, при необходимости в очень даже серьезный автомобиль, который довольно-таки много может перевести какого-то полезного груза, который нужен, пускай будет, допустим, не часто. Эти все сиденья, все 3 отдельно снимаются, так же как в Volkswagen Touran. Очень даже удобно. Просто защелки отщелкиваются вот эти. Ой, забыл как в эту сторону. Кажется, вам. Ой, что-то я не сделал. Вот, и снимается оно полностью. И у вас получается абсолютно ровный пол для таких очень даже, допустим, вместительный. Я думаю, здесь куба 1,5, а то и больше будет по грузовому объему, скажем так. Так что очень даже удобную трансформацию французы придумали. Закрывай. Опускай. Также у нас есть полноценная, так, у нас есть крючочек такой, который держит полочку. Есть у нас полноценная запаска с домкратом и баллонным ключом и буксировочным винтом. Тут, в общем-то, особо показывать нечего. Утеплитель, вернее, шумоизоляция, пластиковый бак, заводские наклейки. В общем-то, ничего такого особенного рассказать нечего. По
багажничку. Рассказываю, может быть, иногда излишне подробно, но люди не все знают про автомобиль, пускай он даже 7-го года. Некоторые, выбирая себе автомобиль, далеко не все параметры учитывают. И часто даже звонят люди просто посоветоваться, какой же автомобиль лучше взять. Буквально вчера человек звонил по поводу Renault Kangoo либо Caddy. Спрашивал, какой автомобиль ему посоветовать для коротких поездок и городского режима. Я посоветовал, честно, бюджетный автомобиль в минимальные деньги будет Renault Kangoo на бензиновом моторе. И с учетом коротких поездок городских, еще если подтаксовывать, вроде как человек собирается, то Kangoo будет, конечно, поинтереснее в плане дешевизны и эксплуатации ежедневной. Ну и бензиновый мотор, конечно же, прогревается значительно быстрее. То, что дизель в коротких поездках не очень хорошо. Сажевик убивается и EGR. Ну, в общем, бензин в этом смысле выиграет. Идем дальше. Как я уже сказал, на заднем ряду довольно-таки немало места. Вполне себе легко помещается большое, ну как большое, нормальное кресло для деток. Опять же, есть столик, но уже с такой, с защитной окантовочкой. И, по-моему, даже, если я не ошибаюсь, переднее сиденье прямо наклоняется вперед. Сейчас я гляну. Где-то тут была какая-то ручка. Сейчас, секундочку. Вот она. Вот так вот она складывается. Кто как это называет? Кто-то называет в виде столика рабочего, если там, допустим, кто-то работает и нужно, ну, тут что-то там, не знаю, написать, покушать, все что угодно можно. Кто-то рассматривает это в качестве удлиненной базы для перевозки какого-либо груза, пускай даже если и не часто. Вот как бы такие функции есть в Реношке в ценнике. Еще забыл показать, вот такие полезные бардачки у них есть. Под сиденьями задними, под всеми. И слева, справа, конечно же. И еще есть у нас под ковриками вот такие вот. Как же их назвать? Шухляды. Забыл как. Ну, в общем, такие вот бардачки. Скажем так. Такие же так. Это... Ух ты, как оно быстро складывается обратно. Само. Есть такие же бардачки и впереди. Так. Довольно-таки вместительного объема. Я думаю, туда влезет немало полезных и не очень полезных вещей. Вот. И, конечно же, такие же бардачки под всякие аптечки и разные редко используемые штуки есть под всеми 4 ковриками. Водительским, пассажирскими. Сзади также точно это есть. Про бардачок многофункциональный, так сказать, сказал. Он, кстати, вообще нереальных объемов, размеров. И хотел еще показать, как обычно я это люблю, сервисную книжку. К ней тут, к этому автомобилю прилагается целая, сейчас, как обычно, одной рукой неудобно, целая тут куча всего. Это вот, ребята, хотел показать то, что когда идет автомобиль в оригинале, всякий не крученный, не мученный, в нем должна быть вся документация и желательно вся история с первого дня его владения. Вот есть там где-то я видел счета по сервису, есть ТЮФы. ТЮФ это, это немецкий техосмотр, который, вот последний ТЮФ у него был, техосмотр на 168 тысяч. Дату не вижу. Сейчас, секунду. Дата в 2016 году. А нет, это следующий сейчас. А, он тут еще и не один. Он тут еще и не один. Сейчас. Так. Что-то я растерялся. Где же дата? Где же дата? Должна быть. 77 евро это стоило. Ну да, получается 16-й год. 16-й год. На пробеге 168 тысяч. Да. Так, это обычная книжка по эксплуатации. Конечно же, это какой-то рекламный буклетик.
Книжка к радио, что немаловажно, потому как, может быть, не все знают, но когда в Рено, в любого, наверное, даже года выпуска, когда снимаешь клемму аккумулятора, там то ли для подзарядки, то ли для замены аккумулятора, сразу тухнет, вернее не тухнет, а с магнитола сбрасывает код безопасности. И если машина куплена где-то там в непонятных руках, этого кода безопасности, конечно же, нет. Сейчас много сайтов разных там, я не помню, как их называют, сайты-генераторы там то ли как, они там как-то генерят эти все коды, по вин-коду это все там можно вычислить. А вообще все должно быть в оригинале, все должно идти в документации, в данном случае все есть, все записано. Я даже случайно, не помню, что мы клемму скидывал и забыл про этот код, достал книжку, а там все, пожалуйста, все есть, все в оригинале. Так, итак, не дошли мы до сервисной книжки, тут вот даже какой-то под документы, под ихние немецкие есть. Вот такая ихняя сервисная. Как я уже говорил, даже если в сервисной книжке есть не все записи, главное, чтобы она была оригинальная, а не выписана там где-то ровно за 200 гривен. Так, сейчас, секунду, а то... Ой, я, наверное, не ту книжку достал, вот же она. Или где сервисы? Это гарантия. Ой. Неудобно листать, руки замерзли. А вот пошли сервисы. Пошли они на официалах. Эти все наклеечки, как я уже не раз объяснял, означает то, что она была обслуживалась только на официальном дилере, либо дилере, который, скажем так, приближенный, или как это называется. В общем, практически официал, который имеет такие же возможности, такие же выполнения гарантийных ремонтов и все остальное. Вот у него последний сервис был, получается, в 2014 году на 120 тысячах. Дальше сервисы не указаны. Ну, тюф и есть на больший срок, на больший пробег. Вот как бы вот такая вот машиночка. Сейчас посмотрим еще ее под капотом, послушаем моторчик. Это наш пробег на ней. Я сказал 188, 186. Ошибся немножко. И светится ошибка по ручнику. Он работает, все, как говорится, нормально, но вот тут в этом выключателе есть какой-то, ну, в рычаге в этом, есть конечный какой-то микровыключатель. Вот он и раз включается, раз не включается. Иногда бьет вот такую ошибку, Park Bremse дефект. Но все работает. Вот такой вот у нас руль. В принципе, в хорошем состоянии. С верхней части он немножко потертый. Вот. Ну, в общем-то, соответствует всему своему пробегу. Торпедная эта часть, основная, скажем так, вся прекрасно работает. Музычка у нас тоже работает. Выключим, а то банят потом. Как я уже говорил, 6-ступенчатая коробка передач. В таком вот состоянии все находится в очень прекрасном. И, в общем-то, дефектов особых по салону нет. Ну, есть вот эти вот... Потертость, конечно же, может быть на таком пробеге, это нормально. И пару дырочек, которые нехороший человек здесь покурил. Забыл показать еще, вот такая штука у французов есть. Зеркало для, помимо основного зеркала заднего вида, есть еще маленькое зеркало, так называемое детское. Когда в него видишь, вернее смотришь, видишь очень хорошо отчетливо задний ряд сидений. Это сделано для того, чтобы следить за детками, которые сидят там в кресле, либо так, чтобы не баловались. Состояние салона очень классное. Так, сервисы все я показал. Так, вот так в целом выглядит машинка под капотом. Как видно, болты тоже не кручены, ни на петлях, ни на капоте. Так, фары у нас родные, бачок имеет светлую прозрачную жидкость. У нас есть еще, кстати, вот это желтый провод идет большой. Он тут, кстати, где-то обрезанный. Это защита от животных. От животных имеется в виду от грызунов. В Германии это большая проблема. Вот он тоже идет.
он не обрезанный, тут какие-то датчики на них стоят. Я, честно говоря, не совсем знаю, как она работает. Но когда грызуны приближаются, так сказать, к этому всему делу, вроде как мне объясняли, они слышат ультразвук какой-то. А вот эта коробочка управления этими. Кстати, она до сих пор включенная. Вот даже нарисована какой-то грызун, в общем, который грызет провода. И из-за этого ставят защиту подобного рода. Моторчик относительно чистый, он не мытый. Как на нем хозяин предыдущий ездил, так мы его и купили. Вот это, конечно, дурацкая реношная. Этот самый щуп такой неудобный какой-то. Кто же его такой придумал? Одной рукой совсем неудобно его тебе засовывать обратно. Какой-то конструктор, блин, сэкономил. Не могли нормальную железяку туда, спицу поставить. Ну, в общем, как бы под капотом вот так вот он выглядит. Вот так вот шепчет наш моторчик. Очень тихонько работает. И прекрасно. Наклейка по замене Цанримен этого ремня ГРМ на официале уже со временем раскрошилась. Ну, в любом случае, я считаю, что при покупке автомобиля все это дело нужно поменять. Так что вот такая машинка. Автомобильчик наш идет на вот такой зимней резине, где-то примерно процентов 50-60. Летний, к сожалению, в комплекте не шло. Ну, она таки довольно-таки хорошая, еще 1-2 зимы поездить можно. Либо зиму и лето, если так. Так некоторые тоже делают. Вот. Резина вполне таки отличная. Миллиметров 6 на ней точно есть. Так что, друзья, кого заинтересовал данный автомобильчик, пишите, звоните. Цена его $6000. 7-й год, напомню. 1.6 бензиновый мотор, 16-клапанный. Кому понравилось, ставим лайки, подписываемся на канал. И до новых встреч в новых видео. Скоро будут еще машинки, которые уже едут в Украину. Пока.